Ты ведь не думал, что я буду рисковать, проиграть битву за душу Готэма? В кулачном бою с тобой. Нет, тебе нужен козырь в рукаве. Мой козырь — это Харви. Что ты сделал? Я взял белого рыцаря Готэма и опустил его до нашего уровня. Это было просто, ведь безумие, ты же знаешь, оно как гравитация. Нужно всего лишь слегка подтолкнуть.